Четвертая часть, про которую хочется сказать, это внутрицеховая солидарность. Вот, вот действительно эта солидарность, она не, там, не ради демонстрации под, под флагами ходить что мы вместе. Она ради достижения результата. Несколько примеров. Первое, постоянные там, гонения, назовем это так, на журналистов. Постоянные попытки недопуска неугодных на пресс-конференции, вычеркивание из пулов, непредоставление информации, поиск лояльных и нелояльных. С одной стороны, как с другой стороны, постоянная нелояльность со стороны журналистов по отношению к своим э, информационным источникам и взаимное недоверие между журналистами и пиарщиками. Понятно, что это как разведка и контрразведка. Понятно, что у каждой страны задачи свои. Но они сводят, сходятся, у них есть общая точка. Они сходятся в том, чтобы донести ценную информацию до конечного потребителя. Э, просто инструментарий разный. Но вот. Находясь в состоянии войны, очень часто ну, невозможно донести информацию до потребителя, потому что там противоборствующие стороны просто не слышат друг друга. Другой пример. Запреты на рекламу Постоянные за последние там, вот как только сменилась у нас власть, постоянные происходят попытки запретить. А и раньше, собственно, было, не могу сказать, что именно сейчас. Сейчас просто как-то чаще постоянные попытки запретить ту или иную рекламу. Последнее там это запретить рекламу э, фармпрепаратов, биологически активных добавок, врачей, э, ворожек и вообще всего. желательно вот на эту тему запретить и вот, всех заставить молчать. а что будет вместо? а вместо этого вот у нас будут говорить только врачи. Э, мы введем страховую медицину э, Страховщики будут отвечать, мы все должны будем заплатить сколько-то денег, я так понимаю, оплатить себе обязательную страховку, и вот страховщики будут нас отправлять к тем или иным врачам, которых они будут там так или иначе аттестовать или не аттестовать, а уже врачи будут кристально честными и они будут нам там советовать вот именно те препараты, которые нам нужны, вот они а потому что они получают материальное вознаграждение из маркетинговых бюджетов все тех же фармацевтических компаний-производителей, которые дают рекламу. Ну вот не верю, но не будет этого. Э, вместе с тем пресса, ну вопрос не не освещает. До читателя вот так его практически никто не доносит. Мы пишем о том, что такой-то орган заявил, что лекарства подешевеют. Точка. А проанализировать, а на, об, об, объяснить читателю вообще, как построен бизнес и производителя, и аптеки, и врачей и в конечном счете пациентов, и рассказать о том, как мы пациенты из выполняем предписания рецептов, а мы их не выполняем, ну все лечились, знаем, да, а как часто нам удается, если не проверенный врач, с которым ты давно, и который тебя знает лично, и который не советует тебе лекарства, потому что откаты получает, а советует тебе, говорит, да, вот в твоем случае вот это купи, действительно тебе надо это. Объяснить всю эту технологию, помочь нам, потребителям, в этом разобраться и Сформировать наши отношения. Нету этого. А, а пострадаем все: вот не будет рекламы и не будет зарплат. И 10% рынка до свидания. Потому что уйдет 10% доходов от рекламы фармпрепаратов, и 10% изданий, грубо говоря, закроется. Соответственно, и все люди, которые там работали, до свидания, ищите себе работу. Прямая заинтересованность: читатель не получит информации. Где это? Там то же самое дело Гангадзе. Сколько писали, не писали, все равно прозрачности нет. А журналистские расследования? А разобраться? А осветить? А друг другу помочь? Ну, начиная в любой сектор, куда ни пойди, э, тут же начинаются проблемы. А, типа, это неинтересно нашему читателю. А почему? Потому что редактор так сказал. А редактор так сказал не потому, что он там плохой, злой, непрофессиональный, выполняет роль злого полицейского. А потому что тот человек, который пришел с темой, как правило, тему-то не знает до конца. И не показал ее, прежде всего, себе самому, с точки зрения читателя, насколько она важна и интересна. А уж потом ее же надо продать редактору. Редактор, на самом деле, стоит на страже интересов читателя через концепцию. Э, вот это, наверное, нужно. Да, каждому тоже сознательно подходить к таким вопросам, понимая, э, о чем мы пишем.